12 июня находящийся за границей Максим Галкин обратился к согражданам в соцсети. По его словам, Россия существует не на географической карте, а в его сердце. Напомним, этой весной артист вместе с Пугачевой и детьми отправился в Израиль. Комик запланировал 16 концертов на обетованной земле. В своем праздничном посте комик заявил, что для него Российская Федерация означает нечто совсем другое, чем для всех граждан. «У меня есть моя Россия. Она у меня в сердце. Там много всего. Крыжовник с куста и скрип половиц на старой даче. И запах подмосковной электрички, на которой до дачи ехал. Для меня Россия – это Чулпан Хаматова в грозе Островского. Это Ахиджакова и Басилашвили. Это песни Аллы, Машины времени, ДДТ и Вертинского», написал Максим Галкин на своей странице в социальной сети.